пример, как делать не нужно. Из-за неправильного ремонта челюсти. Сейчас этой челюстью невозможно вообще ничего срезать, не взять. То есть приварили вот так вот нож. Он сейчас находится в процессе демонтажа. Будем исправлять этот косяк, этот ремонт неправильный. Сейчас покажу с внутренней стороны. А, собственно, вот видно. Ей не зачерпнуть ничего.